Кот-агент. Чучело. Так, проверяем. Телефон взял, бумажник, ключи, вейп, диктофон. Черт, где гарнитура? Она у тебя в ухе. Да, точно. Ладно, все. Пока, до скорого. Ты пошел гулять? Я иду к коту Криса Пратта на площадку фильма с Крисом Праттом. Вторые Стражи Галактики? Было бы здорово, но нет. Фильм называется... Где это долбанное письмо? Вот, называется фильм «Пассажиры». 24 сентября 2015 года. Первый раз слышу это название. Да, я тоже. Пришлю тебе с площадки эмодзи. Ура! И снято. Отличный кадр. Так, ладно, пройдемся еще раз по-быстрому. Отличная работа, Крис. Так, давайте потише там. Если вы здесь не работаете, тишина, пожалуйста. Ой, чуть не забыл. Я же обещал весам, что отправлю им отсюда эмодзи. Что отправил? Ракету. Идеально. Да уж. Кстати, об идеальном. Я позавчера отыграл практически как по нотам. Неплохо. Да, слушай, а может потом в боулинг сходим? Не могу. Я еду в центр. Надо осмотреть ресторан, в который я инвестирую деньги. Ресторан? Да, чисто кошачье заведение. Шикарно будет. Располагается в старом здании, там раньше красили кукольные домики. Там очень много свободного места, а повар типа, новая звезда кулинарии. Представляешь, что он с едой делает, а? Короче, еще поставим там такой старомодный бар, все уже в восторге. А еще мы там сделаем... Ладно, я понял, я в деле. Нет, ты не понял, я не просил. Мы не ищем соинвесторов. Да иди ты, я в деле. Тишина на площадке! Я в деле. У Дилдо скоро открытие. Еще тут будет такая тихая зона, где можно подождать, пока тебе найдут столик. Да, понятно. Слушай, а почему вот на здании вывеска, и там написано «Дилдо»? Да, я не знаю, кажется, так звали владельца этой фабрики. Дилдо? Ну да. Завод кукольных домиков Дилдо? Нет, завод покраски кукольных домиков Дилдо. Так, а что за той занавеской? Просто хлам из кабинета бывшего владельца. Свалили в кучу, потом вывезем с мусором. В кузове вывезем вместе с мусором. Испугался? Да, немножко. Ух ты. А это что вообще? Я думаю, мистер Дилдо был охотником, потому что у него весь кабинет в этих чучелах. Жутковато, да? Да, на первый взгляд. Но это довольно любопытно. Можно я? Если хочешь. Да, так дико. На это посмотри. Тут прям какой-то музей естествознания, да? Ух ты! Да, ресторан таким и должен быть. Думаешь? Разве клиенты захотят смотреть на мертвых животных? Они же будут есть мертвых животных. Прости, что снял с тебя розовые очки. Не, правда. Слушай, сейчас все инстаграмят, снэпчатят, нам это нужно. К тому же у меня есть отличный таксидермист, он почистит им глазки, приведет их шкурки в порядок. Поверь, ты их не узнаешь. Я тебе говорю, он прям лучший. Он набил для меня пару мышек. Серьезно? Да, он прям Билли Кристал в таксидермии. Богом клянусь. Не знаю, если он правда так хорош, а чё? Ладно, пофиг, давай. Отлично. Даю слово, ты не пожалеешь. Я не пожалею. Джош, Да. звони моему таксидермисту. Твоему таксидермисту? Да, ему. Это Брэндону, что ли? Да, позвони Брэндону. Брэндон умер. Что? Когда? Лет 5 назад. О, Господи. Да. И что, он теперь сам чучело? Или еще рановато так шутить? Вообще-то прошло 5 лет, но, с другой стороны, ты-то узнал только что, так что, наверное, да. Черт. Мне срочно нужен таксидермист. О, я знаю. А у него был сын или, там, может быть, дочь, не знаю. Да, женщины же могут быть таксидермистками, да? Да, Джош, слушаю. Ты в туалете? Нет. Так, короче, я сделал пару звонков, и оказалось, у таксидермиста действительно было 2 детей. И обе дочери. Ага, выкуси, Джош. Да, но они не таксидермистки. Но жив парень, у которого он обучался. Что? Господи, сколько ему лет-то? Нет, не говори. Да, круто. Это словно чучел будет делать тот слепой мужик из кунг-фу. Что? Иисус милосердный. С костылем, Джош, кунг-фу. Долбанный Дэвид Каррадайн. Кузнечик. Слепой мастер По. По. Именно. Кунг-фу панда.
Джош! Позвони уже этому мужику, пока он не помер от старости, и не притворяйся, что понимаешь то, чего ты не понимаешь. Хорошо. Пожалуйста. Минутку. Ну, серьезно, он же мог умереть? Ну, просто если он так стар, как тот мужик из кунг-фу, о котором я говорил. Не умирай, старичок. Как хорошо, что дед поднял трубку и согласился привести в порядок эту дохлую живность. И я уже иду к нему. Так, кажется, пришел. Да, это здесь. День-дон, косметика Эйвон. Да шучу, это я, кот-агент. Проснись и пой, мастер По. Пора браться за работу, сынок. Ты друг Брэндона? Да, это я. А вы мастер По. Я уже сказал, меня так не зовут. А я сказал, что накину $50, чтобы вас так называть. И вы ответили, цитата, «Валяй». Ну, мне, конечно, нужны деньги, но я же... $50 сверху, мастер По. Ладно, заходи, давай. И не поможешь? Нет? Так, ну вот я их разобрал, и что дальше? Ну, как по мне, так они в порядке. Нет, вы разве не хотите почистить им глазки? Зачем? Они мне нужны. Вот сам хочешь, начинай, давай. А я пока новости посмотрю. Что? Вы послушайте. Ты возражаешь мастеру По? Что? Нет, то есть, конечно... Нет, простите. Да, простите. Так, ладно. И выигрышные номера 6, О, черт. 47, Знаете что? А это даже весело. Я прям делом занят. 28. И, кстати, мне нет дела до того, что у вас под халатом нет трусов. Даже здорово. Скорее бы постареть и тоже вот так вот класть прям на все. Счастливая семерка. Сразу после нашего розыгрыша Альвица, мать Амедлина, выжидает. Получит ли она добычу? А молодняк обежать в кусты. Альвица оглядывается с опаской. Увидят ли они ее? Нет, сегодня не ее день. К ней пришли гости. Да, слушай, малыш Джош. Я хотел узнать, как там дела с приведением чучел в порядок. Ну, все хорошо, осталось почистить последнюю шкурку. Судя по звукам, ты смотришь передачу о природе. Да, природа очень крутая, Джош. Всем плевать, кто ты, сколько у тебя денег. А я вот подумал, эти чучела крутые, но недостаточно. Нужно что-то еще. Что-то еще? Черт просыпается. Что? Кто? Мастер По? Мне пора, Джош. Чем так пахнет? Простите, это я пернул. Я просто устроил маленький перерыв. Ты переключил мой канал? И спасибо, кстати, что дали мне пылевыбивалку. Она помогла. Минуточку. Робототехника Новой Англии? Зачем это робототехникам делать выбивалки? Ну, у нас было очень много ковров. Вы работали в робототехнике Новой Англии? Да. Вы умеете собирать роботов? Да. Минуточку, у меня есть мысль. Я придумал кое-что прекрасное. Ну, смотри, все круто. Да, все столики заняты. Да. А что случилось, кстати, с теми чучелами? Подожди еще. Что это? Это приложение от робототехники Новой Англии. Сейчас. Ух ты, мне прям захотелось веганом стать. Смотри туда. Так, милая, давай-ка к лосику поближе, да? О, смотри, там еще один. О, Господи! Кто-нибудь помогите! Где моя жена? Да, вечер, который начался с прекрасной еды, роскошной атмосферы и сервиса, резко превратился в адскую арену с животными роботами, которые симулировали соитие. Надо ж, какое точное описание. Ну, по крайней мере, кухня всем понравилась. Слушай, прости меня.
Я бы в жизни не подумал, что они вот так обретут сознание и начнут, так сказать, изучать свои тела. Ладно, Билл, до скорого. Столько разных поз. Да ты не беспокойся, у меня есть другие источники дохода. Серьезно? Конечно. Но, знаешь, поговорим об этом завтра. Да, справедливо. Слушай, а давай-ка доедим то, что так и не подали. Я думал, ты не предложишь. В чем дело? Не знаю, какой-то странный звук, и как-то желудок заболел. Ты в порядке? Я не знаю. Продолжение следует. Переведено и озвучено по заказу «Дважды два» в 2019 году. Ты можешь лучше позаботиться о других, когда делаешь что-то хорошее для себя. Пей Бонаква с кристально чистым вкусом каждый день. Ведь когда ты наполнена жизненными силами, ты можешь подарить миру лучшее в себе. Начни с Бонаква. Начни с себя. 139 рублей – это вкуснейшее рубленое куриное филе, хрустящий бекон и дижонский соус. 139 рублей – это новый Chicken Premier. Вот что я кукареку. Милый, ты уже нашел хороший отель? Еще нет. А где ты смотришь? На каком-то сайте для путешественников. Здорово. Только не забудь посмотреть, включен ли у них там завтрак. И спа. Сейчас. Не пойму, как добавить фильтры. Да зачем мне страховка? Не буду я брать машину на прокат. Так как же здесь разобраться? К счастью, на Trivago нет никаких выскакивающих окон. На Trivago все просто и ясно, без баннеров и рекламных объявлений. Это позволит вам найти идеальный отель намного быстрее. Отель Trivago. Сандерс Баскет дуэт за 199 рублей в KFC. Купон 7070. Новый Chicken Premier – это вкуснейшее рубленое куриное филе, сочный салат, хрустящий бекон, ломтик помидора и дижонский соус. Вот такую курицу я кукареку. Chicken Premier – вот что я кукареку. Откройте для себя безалкогольный напиток нового поколения, сваренный из отборного ячменя. Барли Бро, как и взаимопонимание, получается естественно. В Йота ты платишь только за то, что тебе нужно. На самом деле я просто хотел вишенку. Кот-агент. Чмок-чмок, бах-бах, пук-пук. Ядрить меня клубком шерсти. Я всегда съедал 3 яйца, 6 ломтиков бекона и 2 блинчика. А теперь в меня почему-то вылезает только 2, 4, 1. Онлайн-доктор говорит, у тебя, возможно, аппендицит. Ну, отлично. Во сколько мне это обойдется? Разве здоровье не дороже денег? Да, я знаю, должно быть дороже, но кажется, все само пройдет. Это же нормально, да? О нет, все СМИ пишут, что Вэл Килмер в больнице. Это мой любимый актер. Он не может умереть. Ему еще рано. Вэл Килмер уже написал в Facebook, что все хорошо. Правда? Минуточку. Это что, утка, да? А, это долбанный слух. Ну, слава богу. 23 октября 2015 года. Ты знаешь, из-за новости о Вэле Килмере я призадумался. Наверное, пора заняться лечением своего желудка. Настало время ехать в Мяу-клинику. Депрессия? Попробуй таблеточку Мурзак. Весел? Попробуй Расслабин. Завидуешь? Пукаешь слишком много? Вы ощущаете какой-то порез прямо над попой? Привет, док.
Здрасте, кот-агент. Так, один вопросик насчет вашей карточки. В графе «пол» вы написали «кафель». Да, это шуточка такая, чтобы было не так скучно. Ага, понятно. Но вы ведь мужчина, да? Что? Ну да, ну в смысле... Так, я смотрю, вы не проверялись уже несколько лет? Ну, что сказать. Съедаешь яблочко каждый день и, ну, все такое. Серьезно? Вы едите по яблоку каждый день? Нет, просто это, ну, типа метафора или как там. Вы продолжаете потреблять 5-8 алкогольных напитков ежедневно? Да, ну то есть нет, я пью по ночам. Ну, да. Так, травку курите? Да, курю, хотя я стараюсь перейти на вейп. Хорошо. Бекон, яйца, блины, все так же 3, 6, 2? Да. Нет, подождите. Утром было 2, 4, 1. Понятно. Так, ладненько. Сделайте вот так. Да, хорошо. Теперь вот так. Ага. А теперь вот так. Так, в обратную сторону. Достаточно. Так, откройте рот как можно шире. Очень хорошо. Так, замечательно. И что же вас привело сюда, кот-агент? Так, секундочку. Понимаете, очень сложно вот говорить в этом месте, да? Потому что хочется говорить правильными терминами, а я их не знаю. А вы говорите своими словами, я всякое слыхал, поверьте мне. Да, ладно, справедливо. В общем, ну у меня вроде как проблемки с животом. Несколько дней боли, понос уже несколько лет. Еще такая кислая отрыжка, но только после бурбона. Простите, вы сказали понос несколько лет? Да, но типа не то, что я там дрищу постоянно или типа того, просто мышцы моего ануса такие какие-то расслабленные, ну и вроде как, и все такое в комочках. Как выглядит стул по утрам? Этим утром? Ну, как мертвые морские обезьянки. Типа такие уже взрослые, но при этом ожившие. И они одеты в такую старую одежду и пиджаки. Короче, такие взрослые морские обезьянки, зомби в грязи. Ясно? Или нет, подождите, знаете как? Скорее такая куча куриных наггетсов, ну типа из Вендис. Или нет, из Фрайдиса. Такая большая влажная куча куриных наггетсов из Фрайдиса, плавающих в старой подливке. Простите, док, я не знаю правильных терминов. Ничего, расскажите о вашей... вообще, не, подождите. Знаете, что, скорее всего, похоже, да? На песчаную скульптуру Джаббы Хатта. А внутри такие маленькие черепашки, и они только-только вылезли. И они делают такой первый вдох, и грудь опускается и поднимается, и идет такая волна просроченной горчицы. Так, я поняла. Расскажите о вашей диете. Что вы ели, скажем, вчера? Вчера, сейчас я вспомню. На завтрак я ел овсянку, кстати, да, овсянку, йогурт, фрукты и блины. Потом 3 кровавых Мэри и бекон, и еще английскую булочку. 2 яйца вкрутую, половинку арбуза. Так, потом был обед. На обед, значит, половинка жареной курицы, пюрешка, макарохи с сыром, 3 пива и еще печенька. Нет, еще 2 пачки крекеров, полпакета маленьких морковок. Потом, значит, ужин, миска пасты, стейк рибай, салатик, 3 булочки, коктейли из креветок, 3 коктейля Old Fashion, 3 пива и немножко мороженого. Понятно. Ну, честно признаюсь, вот когда я сказал пакет морковок, это я имел в виду пачку печенья Орео. Так, кот-агент, слушайте, вы питаетесь мерзотным. И поэтому чувствуете себя тоже мерзотным. Ух ты, офигеть, хорошо сказала, да. Давайте дальше, док, жарьте. Не ешьте ничего из пакетов или коробок. Их производители не заботятся о вашем здоровье, они лишь хотят продать как можно больше коробок. Я дам вам список полезной пищи, старайтесь его придерживаться. И если уж хотите выпивать, то лучше красное вино. Там, по крайней мере, антиоксиданты. Договорились, док. Еще хочу предложить вам колоноскопию. Да, считайте это моим отказом. Но если вы отказываетесь не проходить колоноскопию, то я согласна. Вы ничего такая, док. Можете сунуть мне в попу камеру, а там и до колоноскопии недалеко. Да, хорошо. Приходите сюда к 6, вам выдадут набор. До завтрашнего утра, кот-агент. Джош, отвечай. Что? Я слушаю. Так, слушай меня внимательно. Я мчусь через весь город в анальную больничку. А ты пока должен поехать в магазин, набрать мне полезной еды. Мне врач прописал. Ну, я могу съездить в фермерский мургазин. Они только после ремонта, там даже бар есть. Так, мне это пофигу. Подожди, бар? Да. В Бакалее? Да. Вообще-то я пиво предпочитаю, но мне доктор прописал. Твое здоровье, здоровячок.
Простите, сэр. Ух, вы меня напугали. Чем обязан? Хотел спросить, нужно ли вам принести что-то из наших полных изобилий полок. Подождите, вы будете закупаться за меня, пока я тут выпиваю? Обожаю этот магазин. Да, принесите мне льняную муку, чтобы это ни было. Извините, сэр. Прощаю, что? Простите, еще раз я хотела посмотреть, как вы прыснете снова. Да? Вы меня подловили. Хиллари Сенклер. А я кот-агент. Я смотрю, мы занимаемся одним и тем же. Что, пьем? Нет, мы закупаемся. Ой, да, я обожаю ходить по магазинам, да. За покупки. За покупки. Льняная мука. Органические ягодки из фермерского мургазина. А что-то еще, сэр? Слушай, а ты есть не хочешь? Ясное дело. Знаете, несите снековые овощи. Хорошо, сэр. Как классно, что ты заботишься о здоровье. Спасибо. Здоровье — это важная часть моей жизни. Если ешь мерзость, то и чувствуешь себя мерзко. Мне так врач сказал. А, черт, мой врач! Мне нужно в больничку, пока они не закрылись, забрать набор для колоноскопии. Нужно понять, что мне со стулом, а то он выходит такими мелкими разваливающимися комочками, да. На подкасте слышал, он должен выглядеть как целая сигара, а не как кучка грязи. Чувак, ты уморителен. Короче, я вызвал такси, пожелал мне удачи. Ну, то есть не с какашками, а в том, чтобы успеть в больницу. Пока. А, он не шутил. Бедный чувачок. А секундочку, а мы не туда едем. А так вообще безопасно? Ух ты, а вы отлично водите. А можно вот там срезать? Спасибо. Зада клиника. Шикарно. Спасибо. Так, 5 звезд. Отлично, успел. Еще целых 5 минут. Да, привет. Я кот-агент. Да, звонил ваш врач. Вот все, что вам нужно для колоноскопии. Спасибо. Вы в порядке? О, да, простите. Немножко голова кружится. Просто я сидел, а потом немножко выпил с этой... неважно, потом я вбежал по лестнице и... Но успел. Отлично. А теперь покакайте в баночку. Да, хорошо. Подожди, а когда? Прямо сейчас. Что? Нет, я не могу покакать, я какую только по утрам. Не знаю, что сказать тебе, милок. У тебя 3 минуты, чтобы покакать. Нет! Продолжение следует. Переведено и озвучено по заказу «Дважды два» в 2019 году. Это как же? Ну, что зыришь? Штаны напузыришь. Ты можешь лучше позаботиться о других, когда делаешь что-то хорошее для себя. Пей Бонаква с кристально чистым вкусом каждый день. Ведь когда ты наполнена жизненными силами, ты можешь подарить миру лучшее в себе. Начни с Бонаква. Начни с себя. Мы собрались здесь ради общей цели. Чтобы абоненты Теле2 делиться гигабайтами умели. Вижу цель. Получил.
За пару свайпов можно отправить несколько гигабайтов. А в другие города? Такого не делал никто и никогда. Пора переходить на новый уровень. Границ больше нет. Только в Теле2 можно бесплатно отправлять по всей стране интернет. Делитесь гигабайтами по всей стране. Теле2. Другие правила. Новый Chicken Premier – это вкуснейшее рубленое куриное филе, сочный салат, хрустящий бекон, ломтик помидора и дижонский соус. Вот такую курицу я кукареку. Chicken Premier – вот что я кукареку. Милый, ты уже нашел хороший отель? Еще нет. А где ты смотришь? На каком-то сайте для путешественников. Здорово. Только не забудь посмотреть, включен ли у них там завтрак. И спа. Сейчас. Не пойму, как добавить фильтры. Да зачем мне страховка? Не буду я брать машину на прокат. Так как же здесь разобраться? К счастью, на Trivago нет никаких выскакивающих окон. На Trivago все просто и ясно, без баннеров и рекламных объявлений. Это позволит вам найти идеальный отель намного быстрее. Отель Trivago. Как поднять с утра настроение? Максимум от фруктов взять. Вот решение. С утра порадовать тебя готов. Восхитительный вкус сочных плодов. А еще больше пользы в соке таком. Ведь мы используем фрукт целиком. Чтобы день хорошо начать, надо максимум от фрукта взять. Когда мир диктует правила, нужно обладать силой, чтобы играть по своим. Силой мысли, силой воли, силой характера. Новый Renault Arcana. А в чем твоя сила? Вот отель, который ей понравится. Шоколадные конфеты на подушке, модная косметика в ванной и воздушные оладьи на завтрак. Откуда я столько знаю? Все просто. Trivago собирает отзывы с сайтов и приложений по всему миру, подсказывая мне все нюансы, которые так для нее важны. Оценки качества номеров, сервиса и завтраков удобно собраны в одном месте. И можно точно сказать, ей здесь понравится. Так я не только найду для нее отличный отель, но и успею по своим делам. Отель Trivago. Сандерс Баскет дуэт за 199 рублей в KFC. Купон 7070. Просто нам не нужно бояться, а стоит выше. Этим летом Вадя, пусть едет крыша ниже. Обнимем рассветы и нами движет. Открой свою Coca-Cola Vanilla. Пусть все услышат. 139 рублей – это вкуснейшее рубленое куриное филе, хрустящий бекон и дижонский соус. 139 рублей – это новый Chicken Premier. Вот что я кукареку.